На обзоре у нас катушки фидер в размерах 3, 4, 5 и 6 тысяч. Рассмотрим на 5000. Передаточное число 4,9 к 1. Четверка, пятерка, шестерка идут. Тройка идет 5,2 к 1. Основная шпуля металлическая, запасная пластиковая. Ручка идет металлическая. Отличное вращение. Фрикцион здесь медленный. Шпули все конусные. На 6000 это более видно в кадре.